Привет фанатам технического контента. Посылочка пришла, я ее распаковал. И тут есть контент. Нужно снимать контент. Что у нас? Так, сейчас скажем, что от кого. И место Берестин, Харьковская область, вид Романа. Значит, купил набор, там, по-моему, 5 или 4 инструмента в одном. Ну, шурпан там, гайковер, по-моему, все оно працюет, говорит. Но вот с перфоратором не хочет. Так, и что у нас в комплекте? Он ну, даже перфоратор клыны. ось такой аккумулятор легенький, 6 амперный типа. А да. что там, там ну, мне цикало, видите, что там что белый, так и алюминиевого цвета, блин. Хе. Ладно, что кидаем. Аккумулятор на инструмент. Ага. Да ну что? Давайте ось такие возьмем. Грандовский 4-амперник. А Ну-ка. Так. Грандовский 4-амперник. Режим сверления. Но тяжело, дивиться Зараз тут якраз на гранді можна бачити е, уровень заряду, як він падає. Дивіться. оп! Ого! Тут щось, по-моєму, ще. Не знаю, на камеру було видно чи ні. Що ж тут таке, як димок десь пішов? Чи це може з акумулятора вже пішов? Так, ладно, давайте механику разберем. Что-то мне кажется, что тут в механике проблем. Ну, дуже выгребаем, блин, аккумуляторы. Странно. Ну, все чистенько, красивенько вроде. может. Так, а давайте вот так сейчас попробуем. Я думаю, что тут все проблема в смазке цей. Хотя сверление, что? ну вот еще раз. Ну, так, то працюет. Я думаю, что сейчас наоборот еще и холодно. Просто надо все это вычистить. И особенно для для байка. Ну блин, это ну, блин пластилинообразная. Может в жару, но еще больше меньше будет сейчас я все вычищу эту смазку и положим вот такую. Видите, она у мороз такая полужидкая. Вот все, есть. А? красивенькая. Жиденькая, красивенькая. Это сугубо оригинальная макитовская для перфораторов, для байков. Так. А тут, а тут обычную смазку сюда заменим. Так, ну хорошо вы скажете, почему при сверлении тоже тяжело вращалось? Да потому что здесь на стволе тоже такая же вот эта тягучая смазка, еще ее тут напизживали. Хотя бы, я бы не сказал, что Да нет, все равно поменяю. Я думаю, проблема только в чем. Да, все, начинаю удалять, дивиться. Оно просто, дивиться, как сопли, оно тянется. Оно при морозе, оно такое, как волокнистая смазка, бляха-муха. И он получается тоже ну, затрудняю вращение на стволе. Так, на ствол тут остаток макитовской еще там э, другой э, смазки нанес. И вот такой Йоко. Литол 24. то да, в принципе, и все. Можно собирать его. Будем тестовать. Так, собранный аппарат. Ну что, давай. есть резница? Есть резницы. Ну, блин, выгребаю Четырехамперник и то выгребаю. Мне интересно, сколько он хавая. Этот аккумулятор сразу вздыхает. Что ж ты тут так подпетляешь дофига-то? Так, режим сверления, перфорация по максимуму, блин. Сейчас посмотрим. 22 ампера хавает. Ха -ха -ха -ха. Нормально. Конечно, сейчас разберем вот этот шлак, блин. Я уверен, там ничего толкового нету. Для шурупана. Может быть. Ну, поглядим сейчас, что тут китайчик подкинул. Ну, огрызок. А Два масвета. Ну, блин. Ага, еще эти сиреневые банки шлаковые, рыгачные. так, хоть не песок. Ну, конечно. Бляха, муха. Тут же песок нижний. Не задействован. Можно шуруп сюда закручивать. Да? Ай-яй-яй-яй-яй. Это что вот эти... А, да они вообще даже без обозначения. Самый шлак. Хорошо. Владельцу будет рекомендовано купить либо у Технокуба заказать хотя бы 8 амперник, тогда что-то оно еще будет работать. А это такое для... 40 миллион! Молодцы! Молодцы, китайцы! 46 миллион! Это просто шлак! 43! Рыгаловка, короче! Рыготные вот эти, блин, сиреневые банки, на которые я уже рыгать хочу! Аллергия у меня, бляха-муха! Вообще легенькая-легенькая, даже не, песок, наверное, засыпали. И то ли песок какой-то облегченный. Ну что. Все. Вот вам и весь ремонт. А владелец пускай решает, что там. Будем ему э, новый аккумулятор делать. 8 амперник. Либо, либо ему этот перфоратор нафиг не надо. Ну а вам было интересно, подивитесь. Вот что в таком наборчике, или какие аккумуляторы да. О, стоп. А На заставочку надо вытянуть и показать. Вот это как вот это. Оп. Будет красивенько превью поставить. Так, все. С вас Лайкоз за такой информационный видосик. Всем пока-пока. Теперь рассказываю, что принял у нас, какое решение владелец данного набора. Значит, для перфоратора сказал, изготовьте мне ваш такой аккумулятор 8-амперник, это сделает. Ну, и здесь он э, тоже сказал, перепакуйте, перепаковали на 25P. И, то есть, вот здесь будет теперь 5-амперный аккумулятор, который будет э, служить там для шуруповерта. Что там в комплекте? Какие-то гайковерты. Все, было интересно, С вас лайкос. Всем пока.